Кажется, я начинаю привыкать к этим ночным дежурствам. Нет суеты. Если что-то, не дай бог, случается, ты сам принимаешь решение. Делаешь свою работу так, как знаешь и умеешь. Правда, в этот раз меня угораздило попасть в одно дежурство с Думанским, а с ним надо держать ухо востро. Что с ней? Автомобильная авария, внутреннее кровотечение, болевой шок. Пациентка беременна. Срочно везите в операционную. Алло, Роман Алексеевич. У нас женщина после аварии беременная. Привезла травматология. Хорошо, поняла. Нет, вам туда нельзя, посидите, подождите здесь. Сейчас к вам подойдет врач, вам нужно будет подписать согласие на операцию. Это зачем? Вы ее муж, а она без сознания. Да я никакой не муж. Извините, можно я позвоню? Алло. Я Смирнов Тимур Николаевич. Только что совершил наезд на беременную женщину. Целостность плаценты не нарушена, но в результате сильнейшего удара поврежден кровеносный сосуд. И я думаю, что нужно оперировать, и немедленно. Роман Алексеевич, прислушайтесь к голосу разума. Голос разума – это вы? Так я считаю, что на операции должен присутствовать кто-то из начальства. Либо Савчук, либо Филатов на тот случай, если она не дотянет до утра. Она может не дотянуть до их приезда. Давайте не будем дискутировать, а начнем операцию. Это мое решение, моя ответственность. Если вы не согласны, можете не присутствовать. Нет уж, я поприсутствую. Мне осталось еще в облздраве отдуваться. Возьмите чай, пожалуйста. Спасибо. Здравствуйте. Это ты звонил? Да. Красавец. Сбил бабу на сносях и скрылся с места преступления. Я бы таких, как ты, Как под вам не асфальт стыдно? закатывал Это же бы. он ее сюда привез и сам на себя заявил. Я сама это все видела. Да? Так что, ему медаль дать? Он смылся, нам разбирайся. Да, если вы видели, поедем с нами, дадите показания. Я не могу, я на дежурстве. Ну вот и дежурьте. И не лезьте куда не надо. Какая группа крови? Вставай. 4 положительная? Я сам. Тихо. У меня 4 положительное. Ты что, отмазку клеишь? Какая отмазка? Вот паспорт на грудном кармане, там штамп, посмотри. А что у вас? Запаса крови нет, что ли? Это очень редкая группа крови. Да ладно, пусть сдает. Никуда он не денется. Пройдемте со мной. Давление. 80/60. Приступай к кесареву. Скальпель. Кровь для переливания готова? Донора готовят. Запаса пока хватит. Зажим. Ну как вы себя чувствуете? Голова не кружится? Нет. Женщины что? Оперируют. Она выживет? Врачи делают все возможное. Как это случилось? Да я сам ничего не помню. Дождь, трасса скользкая. Она выскочила, я ей по тормозам. Если она не выживет, я себе этого никогда не прощу. Четвертая положительная, все показатели в норме. А откуда кровь взяли? Водитель сдал, который ее сбил. Привез ее, а потом еще и милиции сдался. Это хорошо, что он не ждал скорую, а то бы сейчас в морг везли. Скальпель. Да, у жизни метаморфоза. Сейчас по венам жертвы потечет кровь преступника. Слушайте, Думанский, если не ассистируете, то хоть не поясничайте, не устраивайте цирк. Давление стабилизируется, пульс 99. Так, извлекая ребенка. Аппарат искусственной вентиляции легких готов? Все готово. Все, забирайте. Зажим. Сейчас родим плаценту. Родственникам сообщили?
Да у нее же никаких документов при себе не было. Ну что, оклемался? Ну пусть посидит еще немного, он только что 300 кубиков крови сдал. Я вам сейчас приготовлю горячий кофе. Не надо, со мной все в порядке. Позвоните лучше в операционную, узнайте, как она. Я же 5 минут назад звонила, они пока не закончат, ничего не скажут. Благо ребенка спасли. Слышишь, если можешь идти, то поехали. Давай. Поехали. Да ладно, пошли. Пошли. Алло, сынок, привет. Ты бабушку с днем рождения поздравил? Ну что значит забыл? Так, сына, давай, поздравляй бабушку, она ждет. Перезвоню через час. Целую. Утро доброе. У тебя кофе есть? А то, слушай, сегодня такая ночь была. О. Ой, врагу не пожелаешь, у меня пальцы до сих пор трясутся. Ну так в чем дело? Поедь домой, отоспись. Да? А работать кто у меня будет? Мне и так он писанина выше крыши, а тут еще случай неординарный, надо будет отчет в облздрав написать. Еще хорошо мое дежурство сегодня было. По старой дружбе, только заварился. Спасительница моя. Да, дорогой. Светлана, вы неделю перехаживаете срок родов, такое бывает, вы не волнуйтесь. Но отечность ног указывает на почечную недостаточность, поэтому домой я вас не отпущу. Ну, я нормально себя чувствую. Доктор, она мне панически боится больницы. Я еле уговорил сюда приехать на осмотр. Ну, тогда пишите расписку, что отказываетесь от госпитализации, что предупреждены о всех возможных осложнениях и берете всю ответственность на себя. Хорошо, хорошо. Ну вот и хорошо. Ой. Роман Алексеевич, а что это? Я только повернулась, а оно полилось. Ничего, ничего, отошли воды. Олечка, девушку в предродовой отведите. Давайте, быстренько. Идем, спокойненько, все хорошо. Доктор. Что со мной? Уже все хорошо. С возвращением вас. Вы ничего не помните? Вы попали под машину. Где мой ребенок? Я же говорю, все хорошо. Вам сделали кесарево. Поздравляю, у вас мальчик. Мальчик. А как зовут маму? Юля. Юля. Тихонова. Я поздравляю вас, Юля. Тихонова. Да, ясно. А гемоглобин? Кровь в группе еще есть? Понятно. Она пришла в себя и снова отключилась. А она успела хоть что-то сказать? Сказала, что ее зовут Юлия Тихонова. Все, больше ничего не успела. Что случилось? У меня рожница предродовой. Рома, это следователь. Он хочет с тобой срочно поговорить. Что, настолько срочно, что роды могут подождать? Василий Иванович, Тищенко, следователь. А вы с улицы, я из родзала, не могу. Да, простите, понимаю. Нам нужно опросить свидетелей. Я оперировал женщину. Она была без сознания. Все, что я мог сообщить, записано в протоколе операции. Водитель нами задержан до выяснения. Он сейчас в КПЗ. Мы опрашиваем свидетелей, но нам никак не удается восстановить картину произошедшего. Если бы этот парень вчера не привез эту женщину в больницу и не сдал бы для нее кровь, то сейчас она вряд ли была бы жива. И если бы не этот парень, эта девушка не лежала бы в реанимации. А то, что он сюда ее привез, индульгенцию вымаливал. Мне больше добавить вам нечего, но если вам нужно зафиксировать в протоколе мои показания, можете записать следующее. Если бы пострадавшую доставили 10 минутами позже, то не спасли бы ни ее, ни ребенка. Ваши коллеги-травматологи сказали то же самое. Ну, потому что это так и есть. Я пошел. Он всегда у вас такой или только почетным? Ну почему так долго? Сынок, что
Что случилось? Все хорошо? Ваша дочь родила мне негра. Кого? Мулатика. Симпатичного такого. Ты что, уже успел надраться? Не. Ну, сейчас пойду и напьюсь до поросячьего виска. Что? Что он имел в виду? По-моему, он имел в виду, что ваша дочь с каким-то чернокожим нагуляла ему ребенка. Я тебя сейчас за это... Тихо! Ну, это какое-то недоразумение. Я сейчас... Ну что, она уже осознала, что ты ее ребенок? Нет, я не знаю, что делать. Она придет в себя и вопит, это не мой сын, и снова отключается. Если она не была уверена в том, кто отец ребенка, почему она не прервала эту беременность? Да она так вопила на всю больницу, что это не ее ребенок, что она не изменяла мужу, что не могла родить темнокожего мальчика. Даже я поверил. Так кто она по профессии? Гид-переводчик. Ну тогда пусть вопит. Да. Вы доктор Широков? Да, это я. А вы кто? К вам ночью сегодня привезли женщину, которую машина сбила. Короче, это я ее сбил. Понятно. Следователь сказал, что вы в КПЗ. Да, меня отпустили под подписку. Скажите, эта женщина, она жива? Ну да, она жива. В реанимации, правда, все самое худшее уже позади. Вы не подумайте, что я переживаю из-за того, что в тюрьму могу сесть. Нет. Я из-за нее переживаю. Я представляю, как ее муж и родственники меня проклинают. Присаживайтесь. Никто вас не проклинает, потому что она одна. Ну и никого нет. Как никого? Может, я могу сделать что-нибудь для... Простите, как ее зовут? Юлия. Юлия Тихонова. Юлия. Может, мне кровь сдать? Нет, кровь пока не нужна. А что нужно? Сейчас вам все напишу. Да, послушайте, Анна Николаевна, ваша невестка не хочет видеть ребенка. Мальчик родился темнокожим, и это, скорее всего, не следствие какой-то генной мутации. Скажите, а вот если от связи белой женщины с темнокожим мужчиной родился белый ребенок, мой сын, то могут ли потом его дети быть мулатами? Сейчас, вы хотите сказать, что вы… Да. Так это возможно или нет? Насколько я знаю, да. Господи, боже мой. Какая ирония. Но как теперь, через 30 лет, я скажу мужу, что Игорек ему не родной? И как я скажу об этом сыну? Извините. Но если вы не скажете правду прямо сейчас, вы разрушите сыну семью и никогда не увидите внука. Привет. Засиделся на работе. Ой. Хочешь кофе? Да, мне, пожалуй, двойной. Такое ощущение, что это самые длинные сутки в году. Как будто дня 3 прошло. Похожее ощущение. У меня в Ливии так же было. Послушай, я тебя никогда не спрашивал, а тебе зачем нужна была эта работа? Ну, люди ехали туда по 2 причинам. Забыться или денег заработать. А ты для чего? Хотела сбежать от себя. Деньги заработала,
а от себя так и не убежала. Я не хочу говорить на эту тему. Извини. Представляешь, у нас сегодня родился темнокожий мальчик. Причем папа и мама у него белые. Как так? Вот такой калейдоскоп. Здравствуй, Светочка. Анна Николаевна, зачем вы пришли? Светочка, мне нужно с тобой поговорить. Вы же не поверите ни одному моему слову. Я не изменяла Игорю. Успокойся, деточка, я знаю, что ты ему не изменяла. Это я во всем виновата. Ты прости меня. Юлия Тихонова? Да. Здравствуйте. Тищенко, следователь. Юлия Павловна, мне нужно, чтобы вы сосредоточились и вспомнили все детали. Я ничего не могу вспомнить. Прекрасно. Ну и как же мы будем оформлять ДТП, если никто ничего не помнит? Ну, хоть заявление напишите. Я спать еще не хочу, извините. Ладно, отдыхайте. Если что-то вспомните, позвоните по этому номеру. Хорошо. Выздоравливайте. Так вот все произошло. А ты прости. Извините, пожалуйста. А вы не могли бы принести мне моего ребенка? Так он же не твой. Как это? Ну, ты же сама кричала. Уберите его, это не мой сын. Слава Богу, образумилась. А то подменили, сейчас принесу. Я сегодня поговорю с Игорем. Постараюсь ему все объяснить. И ему, и мужу. Они еще ничего не знают. Ну, держи. Ой, как? Да. Здравствуйте. Можно? Проходите. Вот купил все, что вы сказали. У вас-то как дела? Да какие дела? Просто сегодня приходил следователь, он поговорил со мной, потом поговорил с Юлей. Она же отказалась писать исковое заявление. Следователь попросил, чтобы я на нее надавил. Почему? Она говорит, что не помнит, как там все было, и пока не вспомнит все до конца, не будет предъявлять никаких претензий. Следователя, естественно, это не радует. Ну, конечно, не радует. Я в транспортной колонии 14 лет. И за эти годы такого насмотрелся. Заявление пострадавшей – это как подарок ментам. Если у них будет иск, на основании которого они смогут меня посадить в тюрьму, они мне предложат все уладить. Как только они получат нужную им сумму, начнут обрабатывать Юлю. Мол, дескать, заберите заявление, зачем портить жизнь человеку. Он готов понести все расходы. Будем надеяться, что все будет хорошо. Роман Алексеевич, можно мне с Юлей повидаться, хотя бы ненадолго? Тук-стук, привет. Привет. А я тебе здесь передачку принесла. Смотри, и бананы, и красная икра, отлично. Что эта хозяйка так расщедрилась? А документы и деньги она принесла? А это не хозяйка, это тебе Тимур передал. А кто такой Тимур? Вы, наверное, ошиблись. Так мы-то другому передаче. Тимур, ну, это парень, который тебя сбил. Знаешь, как он переживает, ходит здесь днями и ночами. Только что хотел к тебе зайти, но я сказала, что ты спишь. Хочет откупиться. Мне от него ничего не нужно. Верните.
Ну, во-первых, я возвращать ничего не собираюсь. Во-вторых, красная икра для тебя сейчас как лекарство. А в-третьих, Тимур тебе жизнь спас. Он кровь свою дал. А почему не Иван? Что ж тебя теперь Джоном называть? Третий раз за месяц опоздать на работу, Гена, это никуда не годится. Я не могу за тебя утки убирать. Что мне твое Вита извини? Игоревна, я вас отвлеку на минутку? Спроси, ты зайдешь потом, да. Вы меня не проконсультируете, где Думанский? Честно говоря, я не знаю, но если что-то срочное, могу перезвонить. Нет, нет, не срочно. Просто передадите ему, когда увидите. Это благодарность из облздрава. Они очень довольны нашими профессиональными действиями по спасению попавшей в аварию беременной женщины. Только я не понимаю, почему здесь мы? Это же Думанский все сделал. Награда нашла героя. А что, разве нет? Альберт Саныч даже ассистировать не соизволили. Только со стороны наблюдали. Оперировал Широков. А Думанский зато успел оперативно отчитаться. Ну, я же не знала. Да. Юль, вы не спите? Что, снова уколы? Да нет, я не врач. Я тот человек, из-за которого вы тут. Кто вас сюда пустил? Меня Роман Алексеевич пустил и сказал. В общем, я днем заходил, вы спали. Хотите уговорить меня не писать заявление? Да нет, ничего не хочу вас уговаривать. Я вину признал, протокол подписал. Какой мне смысл вас уговаривать? Здесь вам тоже делать нечего. Идите домой к жене и детям. Нет у меня жены и нет детей. Есть у меня мама и младшая сестра. Послушайте, говорите, что вам нужно, выметайтесь. Вам завтра что-нибудь принести? Мне от вас ничего не нужно. И передачи свои заберите. У вас телефон разбился во время наезда. Я вам новый принес. Там записной книжки на букву «С». Смирнов Тимур. Это мой Да номер. как вы можете? Я мужу расскажу. Ну, у вас же нет мужа. Я завтра зайду. Приветик. Ох, кто к нам пожаловал? Товарищ герой, вот вам просили передать Филатова. Что с таким пренебрежением-то? А потому что оперировал Широков и благодарят тебя. Здрасте. А руководил операцией кто? Я. Как человек, имеющий непосредственное отношение к облздраву, взял на себя ответственность за возможный летальный исход. Да что вы говорите? Не может быть. Вит, ты чего хочешь? Ты хочешь мне сейчас настроение испортить? Извини. Сорвалась. А как тебе наш Ромео? Ты о ком? Ну, о Тимуре. Мальчик женщину сбил. Вся больница гудит. Ходит к ней, передатчики носит. Под окнами стоит. Сегодня даже мобильный телефон подарил. Вит, ты что, действительно думаешь, что он в нее влюблен? Имея перспективу сесть лет на 9, у нее не только мобильный телефон, он ей скоро руку и сердце предложит. Какой же ты циник, Думанский. Жизнь такая, Виточка. Все, я пошел. Чао. Чао. Прагматик хренов. Тук-стук. Это снова я. Смотри, передачки опять я принесла. Поставьте там, где все остальные пакеты свалены. О, ну и упрямая же ты. Другой бы сбил да оставил, а этот же ходит и ходит, ходит и ходит. От страха, что засудят. Вот ты вот лежишь здесь в казенной ночнушке, мерзнешь, а он тебе халат махровый передал. О. Откуда вы знаете, что там? Пришлось перекладывать, чтобы бульон на вещи не разлился. Ну, давай. Все хорошо, девочки? Я прошу прощения, могу вам помочь?
Дочка у меня здесь лежит. Машина ее переехала. Уважаемые, а ума не хватило леденец или жвачку в рот кинуть? Или думаете, галстук нацепили, и я перегара вашего не услышу? Что такое? У меня горе. Куда идти-то? А вот на выход идите, сразу. Я ей, между прочим, отец родной. Да хоть папа Карло. Давайте, идите домой, проспитесь, потом придете. Давайте. Да куда я пойду? Слышь, зови мне самого главного начальника здесь вашего. Ах, главного тебе. Хорошо. Только смотри, не пожалей. Тимур, это Юля. Так что, нашли этого козла? Ну, он и не скрывался. Да. Ну, собственно говоря, я больше по поводу Юльки. Вы, доктор, не в курсе, вот сколько она с него компенсации слупила, а? Вы знаете, я доктор, я не юрист. Вот если бы вы поинтересовались состоянием вашей дочери или вашего внука, я бы вам ответил на эти вопросы. Но поскольку, похоже, вас интересуют только деньги, придется вас выставить. Выход там. Так хоть телефон-то я дочери могу взять? Она вам позвонит, если захочет. Иди проветрись, воняет за километр. А вот я сейчас пойду. Пойду к ментам и накатаю телегу. Ручку дать? Выход там. Дочь родную увидеть не дают. Устроили здесь шалман. Так. Ну, гемоглобин по-прежнему низкий. Юль, вам надо лучше питаться. А что мне нужно есть? Икру, гранаты, ну или хотя бы гематоген. Мне принесли и гранаты, и икру. Хорошо. Это хорошо, что о вас есть кому позаботиться. Да все мне виновник ДТП носит. Я бы тоже на его месте носил, только вы заявление не писали. Юль, к вам пришел ваш отец. Нет. Нет, не пускайте его сюда, я вас очень прошу. Ну, успокойтесь. Успокойтесь, что вы так нервничаете? Странно. От преступника, значит, подарки принимаете, а родного отца видеть не хотите. Я к вам вечером еще зайду. Нет, пожалуйста, не пускайте его сюда, я вас очень прошу, не пускайте его сюда. Хорошо, хорошо, я понял. Какой же он еще маленький. Он идет на поправку. Видите, уже и дышит без аппарата. Еще 7-8 дней и сможете его забрать. Если что, я у себя. Ну что, вы не передумали? Не расскажете его отцу, что у него родился сын? У него есть семья? Ну, вы не только сейчас об этом узнали. Нет. Но мне было все равно, я любила его все 3 года. Потом встретила его с семьей в парке. Дети, мальчик, девочка. Жена фотографировала их. И я поняла, что для них будет трагедия, если он их бросит. Ну, вы хоть поговорили с ним? Просто исчезла. Когда я поняла, что беременна, решила сохранить ребенка. Думала, что буду счастлива. Ну, вы ведь не ошиблись. Или я не прав? Сейчас, когда у меня есть малыш, понимаю, что нет. Но тогда меня с работы уволили. Контракт закончился, а я была уже на 6-м месяце.
Да, сейчас вам тоже придется трудно. Без работы, без поддержки. Я с вашим отцом говорил. Я так понимаю, что на него тоже рассчитывать не приходится. Всю жизнь, пока мама была жива, тянул из нее деньги, пропивал. А теперь, видимо, понял, что сможет на мне поживиться. Да, можно? Здравствуйте. Я к вам посоветоваться пришел. Ну, пришли, так советуйтесь. У меня друг из-за границы коляски возит. В общем, я хотел, чтобы вы что-нибудь посоветовали. Да я в них ничего не понимаю. А я уже начал разбираться. Вы знаете, вот мне нравится красная. Ну, правда, там, говорят, ход немного жестковат. Девочкам, по-моему, розовую, мальчикам синюю. Ну, есть синяя с белой полосой. Там фиксатор тормоза немного барахлит. Но я переделаю, я знаю как. Роман Алексеевич, можно мне с Юлей повидаться? Вы же знаете, что в родильное отделение никого не пускают. Только с разрешения начмеда или зав. Отделения. Надо будет халат надеть. Коляски, да? Да. Коляски. Спасибо. Тимур хороший парень. И движет им явно не страх за себя и не просто забота о пострадавшей по его вине девушке. Или я разбираюсь в людях не больше, чем в детских колясках. Давайте 5 минут, только не больше. Да. Спасибо большое. Здравствуйте, Юль. Я знала, что вы снова придете. Я насчет колясок пришел посоветоваться. Зачем вам это нужно, Тимур? Совесть мучает. Ну да при чем здесь? Понимаете, я когда узнал, что вы совсем одна, у нас с сестрой тоже мать без отца вырастила. Был я женат. Ну, как-то вот не сошлись мы характерами. Надо было и за границу уезжать, работу предложили. А у меня как раз у матери с сердцем проблемы начались. Я не могу мать бросить. Ну, так и расстались. Такая вот история. Я бы тоже маму не смогла бросить. Верно говорят. Мы остаемся детьми, пока живы наши родители. После ее смерти я часто эту фразу вспоминаю. Светуль, а ну поправь ему конвертик, у него личка закрыта. У меня это все до сих пор не кладется в голове. Как твоя мама? Сама увидишь. Пошли. Я прошу вас еще раз обо всем как следует подумать. Понимаете, я ведь за вас сделал всю работу. Составил иск, написал заявление, указал сумму ущерба. Вам остается только одно – подписать. Нет. А почему? Можете объяснить? Нет, и все. Ладно. Начнем сначала. Вы понимаете, что, отказавшись подписать это заявление, вы обрекаете себя и, что самое главное, ребенка на голодное существование. Я напомню, у вас нет ничего. Ни денег, ни работы, ни жилья, ничего. Но если вы подпишете это заявление, у суда будут веские основания обязать гражданина Смирнова выплачивать вам деньги в качестве компенсации за потерю трудоспособности. Смирнов не помогает так, как никто никогда в жизни не помогал.
Купил он вас, значит, своими подарками. Ничего. Знаете, отказ заявителя еще не означает, что дело закрыто. Наезд был в центре города, свидетелей мы найдем. Так что сядет ваш Смирнов. Сядет, как миленький. Вот и мы. Вот, поздравляем. Доченька, доченька, поздравляю. Спасибо большое. Идем. Киндер. Спасибо вам. А где папа Игоря? Он не придет? Андрей Сергеевич, вряд ли. С рождением сына. Моего сына и твоего внука? Или мы больше не родные? Синяки зажили. Голова кружится? Головные боли? Нет. По моей части все в норме. Выздоравливайте. Спасибо. Спасибо. По нашей части тоже все нормально. Швы мы сняли. Будем готовиться к выписке. И сына? Ну, конечно. Правда, вам пока нельзя будет носить его на руках, потому что что-либо тяжелее 1 килограмма вам носить категорически запрещено. Как же я с ним буду? Ну как, будете свои сокровища возить в коляске. Вот лекарства, которые вам нужно принимать. Кто вас заберет из больницы? Я не знаю. Если что, я такси вызову. Ну, увидимся. Юль, что произошло? Тимур. Что, Тимур? Он исчез. Алло, Вита Игоревна, будьте добры, телефон Тимура Смирнова. Ну, в конце концов, телефон же должен быть в карточке сдачи крови. Жду. Пишу. Спасибо. Так, это его домашний? Ты звонишь? Звони сама. Ладно. Алло, здравствуйте. Будьте добры, пригласите Тимура к телефону. Это знакомая. Угу. Спасибо. Ну? Трубку взяла мама. Она сказала, что Тимур уехал в командировку. Когда вернется, она не знает. Остается звонок другу. Василий Иванович, добрый вечер. Доктор Широков, врач-акушер-гинеколог из областной больницы. Нет, у меня нечего добавить к моим показаниям. Меня интересует судьба Смирнова. Вот как? Мне кажется, что потерпевшая должна об этом знать. Хорошо, да, подъезжайте завтра. Парень-то наш сидит. Роман Алексеевич, что случилось? Здрасте, Юлия Павловна. Случилось то, о чем я вас предупреждал. Следствию удалось восстановить картину ДТП. Камеры слежения, которые находились в 3 кварталах от места происшествия, зафиксировали машину гражданина Смирнова, которая ехала с превышением скорости. Более того, нашелся свидетель, который видел, как машина сбила на переходе женщину. Уголовное дело возбуждено по заявлению ближайшего родственника потерпевшей, а именно вашего отца, Тихонова Павла Антоновича.
Где Тимур? Ну как где? Разумеется, в следственном изоляторе. Пишите. Благодарю. А что писать? Мое заявление. Хорошо. Я слушаю. Я, Тихонова Юлия Павловна, признаю следующим. Узнав о моей беременности, отец ребенка меня бросил. С работы меня выгнали, а мой отец, Тихонов Павел Антонович, заложил нашу квартиру в банк, деньги вернуть не смог, и меня из нее выселили. Находясь в крайней степени отчаяния, я сама бросилась под машину гражданина Смирнова Тимура Николаевича. Сегодняшнее число. Почему вы не пишете? А вы хотите этот бред подписать? Конечно. Чтобы у вас не осталось желания искать свидетелей алкоголиков, которые ночью в ливень видели то, чего не было. У отца таких свидетелей собутыльника по всему городу. А Тимура вы отпустите немедленно, он ни в чем не виноват. У вас тут не роддом, у вас тут дурдом. Ну что, завтра нас выпишут? Юля, вы здесь? Хотел вас спросить, заявление, о котором следователь говорил, это правда? Частично. Мой отец действительно заложил квартиру в банк, а деньги не вернул. Меня выселили. Но под машину не бросалась. Я вспомнила. Это случилось на переходе. Я шла и думала о том, как мне жить дальше. Ничего не замечала, никуда я иду, ничего не слышала. Вот и не увидела машину. Извините. Это от Тимура. Можно? Ой, молодец. Я, конечно, все понимаю, но запомните, пожалуйста, что долго вам его носить на руках нельзя. Хорошо. Юлия, через 2 недели жду вас на прием. Спасибо. А имя для сына придумала? Нет. Надо, чтобы имя сочеталось с отчеством. Да, это очень важно. Так я ему еще даже и отчество не придумала. А можно он будет Тимурович? Познакомьтесь. Это Юля, это Тимурович, это моя мама. Дома познакомимся поближе. Можно я? Привет. Тимур, запомните, пожалуйста, ей нельзя долго носить ребенка на руках. Хорошо, я запомню. Спасибо вам. Странно все-таки устроена эта жизнь. У белой женщины от белого мужчины может родиться темнокожий ребенок. Вчерашняя жертва аварии влюбляется в виновника ДТП. Судьбы людей неповторимы, как отпечатки пальцев. Никогда нельзя предугадать, что будет завтра. И даже сегодня. Ну, Вита Игоревна. Вита Игоревна. Ну, а что? Вита Игоревна, а у вас вот это осталось на коньяке? На коньяке. Рябинка, да, и вишня в шоколаде. Пойдемте, пойдемте. За здоровье. Так, пойдемте, пойдемте.